Шток роза или мальва – это многолетнее, двухлетнее, однолетнее цветковое травянистое растение рода мальвовые, альцеа. Насчитывает род около 80 видов. Ну а в простонародье все цветы зовутся просто мальвой. Бывает она и низкорослой, и гигантом под 2,5 метра, с цветками простыми и крупными бархатными, а оттенков неисчислимое множество. От белого до практически черного. Но мало кто знает, что мальва, шток роза, обладает лекарственными свойствами. И лекарственные свойства считаются именно у розовой мальвы. Вот у этой. Немножко упала, но ее состав хорошо изучен, а народные целители составили немало рецептов на основе данного растения для лечения многих недугов. Больше всего полезных веществ в цветках и в корнях растения. Содержание: растительные слизи, горечи, крахмал, фитостерин, дубильные вещества, эфирное масло, минеральные соли, микроэлементы, цинк, железо, кадмий. Есть красящее вещество антоциан, витамины А и ПП. В составе шток розы больше всего слизи, а это прекрасная возможность противостоять заболеваниям дыхательных путей, потому как растение обладает противовоспалительным, отхаркивающим и смягчающим свойством. Также в народе настой, отвар, настойка шток розы способны помочь при лечении следующих заболеваний: бронхит, ангина, ларингит, трахеит, коклюш и даже бронхиальная астма, желудочно-кишечный тракт, гастрит, энтерит, энтероколит, язва желудка и двенадцатиперстной кишки, мочеполовая система, воспалительные процессы в почках и мочевом пузыре, кожа, экзема и псориаз, воспаление ротовой полости, а также глазные заболевания. Спасет от диареи. Используют шток розу и в косметологии для ухода за волосами и кожей лица. Как же применяют шток розы в народной медицине? Из сырья шток розы готовят различные отвары и настойки, а также обычный чай. Все рецепты очень просты в приготовлении, а их эффективность доказана многими поколениями. При кашле приготовьте чай из шток розы, 2 чайные ложки сухих цветков растения, залейте стаканом кипятка и настаивайте не более 5 минут. Пейте чай, подсластив медом. Если регулярно выпивать по чашке чая в день, можно укрепить иммунную систему, что немаловажно при гриппе. При гастрите приготовьте настой из сухих цветков шток розы, столовую ложку сырья заливаем стаканом кипятка, настаиваем 2 часа. Процеживаем и пьем в течение дня небольшими порциями. Курс лечения составляет от 5 до 14 дней. При гельминтозе приготовьте сначала чесночный отвар, лучше на воде. 250 мл воды. Проварите 2-3 измельченных зубчика чеснока в течение 3-5 минут. Добавьте в отвар по чайной ложке шток розы и полыни.
а изготовленным средством делают клизмы перед сном. При ангине и стоматите готовят отвар для полоскания полости рта. Чайную ложку цветков шток розы залейте стаканом холодной воды и прокипятите на медленном огне 15 минут. Затем процедите, остудите и полощите горло через каждые 2 часа. Анемия. Сухой корень шток розы измельчить, 2 столовые ложки залить белым вином 1 литр и настаивать в темном месте 2 недели. Время от времени встряхиваем лекарства. Принимаем готовый настой 3 раза в день по 20-40 миллилитров. Из свежих лепестков шток розы отжать сок 1 чайную ложку и смешайте с медом столовая ложка. Затем разведите в стакане холодной, но кипяченой воды. Данное лекарство разделите на 3 части и принимайте перед едой. Ну и, конечно же, помните о противопоказаниях к применению. Поскольку официальная медицина шток розу не использует в качестве лекарственного средства, то о возможных противопоказаниях можно лишь догадываться. Не стоит экспериментировать при беременности, в период кормления грудью, не применять для лечения детей, а также учитывайте возможную индивидуальную непереносимость. Если вы решились на лечение с помощью данного растения, строго соблюдайте рецептуру, дозировку и следите за реакцией своего организма. Советуйтесь с вашим лечащим врачом. Как заготовить и как сохранить сырье шток розы? Итак, мы познакомились с составом и лечебными свойствами шток розы, учли противопоказания и выбрали для себя подходящий рецепт. И встает важный вопрос, где теперь взять шток розу? В аптеке вы ее не найдете, но запросто сможете заготовить самостоятельно, собрав нужные части растения в нужное время с клумбы. Итак, помним, в лечебных целях используем мальву розовую, а именно ее цветки и корни. Цветет шток роза в июле-августе. И именно в этот период производится заготовку сырья. Срываем цветки вместе с чашечками. Сушим их сначала на солнце, а когда завянут, переносим в тень. Хранить шток розу высушенную надо в мешочках из натуральной ткани в темном сухом месте не более 1 года. Как собрать корень шток розы? Корень выкапываем осенью, когда отмирает надземная часть растения. Его аккуратно выкапывают, промывают, режем на мелкие куски и сушим в электросушилке или в духовке при температуре 30-40 градусов. Срок годности корней 3 года, при условии, что хранится сырье в тканевых мешках в сухом проветриваемом месте. Вырастить шток розу из семян или возле дома, или на даче очень легко, так как она не требует особого ухода и непривередлива. Как правило, подобрав сорт растения, его высевают сразу в открытый грунт весной или осенью. Выбираем солнечное место, а почву рыхлую и питательную. В первый год шток розы нужно обильно поливать. Перед зимовкой укрыть ее листьями или агроволокном. Ну а на следующий год вы получите пышно цветущий куст, вот как этот. И можете собрать лечебное сырье.
Вы видите, как шток-роза украшает ландшафтный дизайн. Сегодня выведено столько красивых сортов этого растения, что с их красотой не сравнятся даже самые экзотические цветы и кустарники. Посмотрите, вот уже засушенные цветки шток-розы, они упали на грядку, на землю и засохли достаточно хорошо, стояла солнечная погода. Но мы сделаем по-другому, нарвем несколько цветков и засушим их дома в темном сухом месте. А эти оставим природе. Жалко обрывать такую красоту, но мы не будем готовить впрок много, а заготовим только столько, сколько может понадобиться. А кто досмотрел это видео до конца, расскажу-ка я вам легенду в подарок. В глухом лесу однажды заблудился охотник. Уставший присел он на камень над бурлящим потоком, смотрит в глубины его и слушает, как дятел стучит, будто время отстукивает. Загрустил охотник, сидит и думает: одинок я и в лесу, и в жизни своей. Давно сбился я с пути, и нет конца моим скитаниям. Сплошное одиночество, томление и гибель. Но для чего-то я родился, зачем-то пришел в эту жизнь и в этот лес. Не нахожу удовлетворения ни в моих поисках, ни в добытых мною зверях и птицах. Теперь вот заблудился бесповоротно, и выхода вовсе нет. И вдруг между деревьями мелькнул свет. Охотник увидел синюю тень, силуэтом напоминающую высокую стройную девушку, которая помахала ему платочком. Он поднялся и почувствовал прикосновение на своем плече. Оглянулся, а перед ним стоит согбенная старуха. Недобрые глаза у старухи, угрюмые, одета в дорогое, но очень ветхое платье. «Послушай, добрый молодец, по другую сторону водопада есть место, чистый рай. Как туда попадешь, все горести забудешь. Один ты туда дорогу не найдешь, а я проведу тебя, так как все тропинки знаю и живу там. Ты должен перенести меня на тот берег, потому что я не могу выдержать напора течения». Пожалел охотник старую женщину, поднял ее на закорке. Потемнело в глазах у охотника. Почувствовал он такую невыносимую тяжесть. Точно малахитовый гроб с покойником на плечи взвалил. Аж закачался. Но не скинул своей ноши, подумал, что старушке лет 100, может больше. Много на веку вынесло, нужно ей помочь. А меж деревьями кто-то вроде бы опять платочком машет. Ступил охотник в студеную воду, шаг сделал, другой, и не так тяжела ноша стала. А дальше и вовсе полегчало, и почудилось ему, что платочек светится все ближе и ближе. Вот и берег уже. Вышел охотник и видит, что стоит перед ним цветок мальва, а вместо старухи обнимает его прекрасная девушка. И вывела его девушка к родным местам. С тех пор зажил охотник счастливо. Сказка ложь, друзья мои, давний намек, добрым молодцам урок. Ну, а кому понравилось это видео, было полезным, ставьте лайк, пальчик вверх, подписывайтесь на канал,
жмите на колокольчик, а я всегда вам рада. Ваша Диана.